И снова всем здравствуйте! Сегодня у нас Portage брякает, лязгает, стукает. Ой, поршневая, понятное дело, задиры. Ребята, вот такой звук только поршня издают. Ну, только клапан может издавать, компенсатор, но не ГРМ. Когда вас заманивают на замену ГРМ, говорят, что все пройдет. Нет, не верьте чудесам. Если вы уж сомневаетесь, загляните эндоскопом в цилиндр и все поймете. Так, 2013 год, автомат, передний привод, 113 тысяч пробега, задиры. В общем-то все, информацию все сказал. Давайте будем разбирать, дефектовать, смотреть, что в каком состоянии, что надо менять, что не надо менять, составлять список работ, запчастей, ознакомливать клиента, согласовывать и приступать к ремонту. В общем, план действий таков. Работаем. Разбираем автомобиль. Фишки, защелки, проводка, все это целое, шланги также целые, ничего нигде не сломалось, станет все по заводским местам. Мотор внутри довольно-таки чистый, по навесному ролики не шумят, обгонная муфта работает, но ремень идет под замену. Сам мотор чистый, вопросов нет, цепь вытянута больше половины, натяжитель вышел у нас, поэтому, конечно, комплект цепи в данном случае будем менять. Сейчас что мы делаем? Сейчас мы убираем ГРМ, распредвалы, достаем ГБЦ, смотрим на цилиндре, что происходит у нас там. В принципе, все ясно, все понятно. Никаких сломанных резин, болтов нет, слава богу. Сюда вроде бы никто не лазил. Работаем дальше. Ребят, ГБЦ у нас снято. 4, 3, 2, 1. Абсолютно все. Цилиндры первый поменьше, остальные примерно все одно и то же. Ну, 4, наверное, побольше в данном случае. Задрот. Распредвалы маленько потерты, но не страшно, ничего там такого нет. Потери давления масла там не будет. ВВТ будет работать в норме. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, смотрим на вкладыши и на масляный насос. Будем, не будем ли их менять, пока неизвестно. Работаем дальше. Ребят, ну что, разобрали мы данный Portage. Маленечко помыли его в мойке. 1, 2, 3, 4. 4, конечно, в щи. По-другому я это не назову. Тарам-парам, как говорится, со стороны впускного коллектора. Самое главное, колено в идеальном состоянии. Вкладыш шатунные под замену. Ну, грязи маленечко. Мотор хапанул. Вроде группу видно, но вот какие-то вкладыши оказались в таком состоянии, да. Какие-то придется под замену. Насос без замечаний разобрали. Сейчас рассухарим головку, посмотрим на седла, на клапана, на выпускные особенно нас интересуют. И уже примем решение, что нам делать, что нам менять и так далее. Составим полный список работ, запчастей, и я отправлю клиенту все это дело на согласование. Согласуем работы, запчасти и будем приступать к ремонту. 5-7 дней машина готова, в принципе, у нас. Бывает, конечно, подольше, когда что-то неординарное случается, а бывает, наоборот, и там 2-3 дня машина сегодня заехала. Было такое, что клиенту прямо срочно надо было, входили в положение, то есть и на следующий день он уезжал. Такие тоже случаи были, конечно же. Ну, это скорее исключение, чем правило. Обычно это 5-7 дней занимает. В общем, как-то так. Поршня. Видно, что масло швыряло. Но тут неудивительно. В данном случае 4 цилиндров. Сейчас хлам разодран был. Здесь тоже подкидывало маслица. Не так, конечно, сильно видно. Здесь вроде нет следов. Но хотя они тоже маленько есть подмыто. Здесь тоже подмыто. В общем, как-то оно так. Ничего страшного, криминального здесь нет. Опять-таки масло вовремя меняли, фильтра хорошие были. И как итог, страшного нет ничего. На этом пока заканчиваем съемку. Ребята, снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас белый спорт. Все готово. Загильзовано. Красивый, мягкий, свежий хон. Сделано фреза. 8 соток с него снято было. Отверстие под масло форсунки. Также отмыт по наружу. Внутри, естественно же, по наружу очень много въелось в алюминии вот этого реагентов. Это даже щетками железными не убирается. Вот такие вот дела. Естественно, автоматическая мыть это не берет. Железной щеткой, химией замачиваем, кисточкой. После этого автомат и еще вручную промываем. Вот такие вот процедуры с данным блоком произошли. Поршня автовелд. Почему гильзуем? Потому что, еще раз говорю, 0,5 кольца есть, но качество у них сильно упало, что у МПР, что у ТПР и так далее. Поэтому гильзуем именно под оригинальные корейские кольца. Почему поршня автовелд? Потому что оригинал приходит к Китаю. Если заказывать в Корее, оригинальные поршня сильно дорого выходят. Это не стоит того. Автовелд Тейкен вообще проблем у нас не вызывали никогда. Фу-фу-фу. Все с ними хорошо, все себе зарекомендовали себя замечательно. При расширении ведут себя нормально. Ничего с ними не происходит, ни перегородки не выпадают и так далее. Кто-то говорит, что вот там плохие поршни. Ребят,
Перегородки выпадают не от того, что плохие поршня, а от того, что где-то плохого бензина залили. Плохие поршня, как можно различить, то есть муссон, что-то там еще нам притаскивали, у них нет геометрии, то есть юбка, она не ровная, то есть самое выпуклое место должно быть вот это вот. А у муссона и какие-то еще, не помню, притаскивали, меришь тут, то есть они буграми идут, и их очень быстро задирает, то есть при расширении очень мягкий металл, видать, ну, говно металл, быстро расширяются и их дерет, повально дерет, поэтому такое говно, конечно же, мы не ставим. Ставим только проверенные. Колено промываем спиртовыми очистителями, промываем, продуваем, особенно Занимаемся подбором вкладышей. В корне должно быть 3 сотки, никакого пластилина не используем, только микрометр. Замеряем колено, все шейки, выставляем нутромер, зажимаем вкладыши и промеряем по вертикали и по диагонали в каждую сторону. Особенно это касается шатунов, потому как их часто вытягивает. И, естественно, с одной стороны там может быть 2-3 сотки зазор по диагонали, по вертикали, вернее, все хорошо будет, там в районе 5 соток. В одну сторону меришь диагональ, там 2-3, другую 15-16 соток. Вот такие вот дела. Такие штуки, конечно, ставить нельзя, их выкидывать только. Все, их потянуло. В общем-то, всю информацию сказал, давайте будем приступать к сборке. Ребята, блок у нас собран, блок у нас готов к монтажу на автомобиль. В общем-то, все, вращается все идеально, по зазорам все идеально. Никакой грязи, пыли, царапин, чистое масло. И все хорошо. Сальник новый, естественно. Сейчас ставим пластину для автомата, монтируем это все дело на автомобиль. Также прокачали масляный насос, дабы давление пошло практически сразу же. Никаких нюансов нет. Все хорошо, все замечательно. Все плоскости, все везде ровненько. Вкладыши стали нормально. Работаем дальше. Ребят, ну что, блок мы установили, помпа стоит, датчик колена установлен. Все это дело обезжирено. Первый, четвертый вывели вверх. Здесь маленечко продули, промыли. Подготовили к приему ГБЦ. ГБЦ у нас сделано. Особо вопросов к ней не было. Сама по себе она ровная. Фреза не потребовалась полностью. Старую прокладку все убрали, обезжирили. Обычным растворителем, чистой тряпкой, болты мобиловской смазкой. Слабые места вот эти вот промазываем сейчас герметиком. Прокладка самобрызгается клеем и приступаем к протяжке. Пока протягиваем ГБЦ, собираем по правой стороне все это дело. Корпус термостата, тут стартер, щуп, можно установить проводку кое-какую, ну то есть на часок работы у нас есть. Ничего такого сверхординарного нет, все идет по плану. Я думаю, часа 3 машина будет запускаться. Работаем дальше. Ребят, ну что, ГБЦ протянуто, распредвалу установили, по зазорам еще раз пробежались, все в норме, 3 десятки выпуск, 2 впуск. Давайте еще раз уточним по цене ремонта ГБЦ. Два варианта есть. Если она убитая, то есть седла севшие, горевшие, это уже полный капремонт, это отдельные деньги. Если там по седлам, как здесь, вопросов особо не было, то есть притирка, замена сальников, это входит в стоимость работ. От чего это зависит? Это зависит от пробега, естественно. Если газ стоит, там 100% полный ремонт, седло ведет при эксплуатации газом, то есть большая температура, они плывут, клапана горят, то есть это уже сразу полный капремонт. Если газа нет, если хороший бензин, пробег небольшой, то есть это все притиркой убирается, замена сальника, все, корректировка зазоров входит в стоимость. Если бензин плохой используете, естественно, выпускные седла также начинают гореть. Если вы впускные фильтра редко меняете, страдают впускные клапана, и седло разбивает этим песком, вот этой крупицами, приходится тоже полностью это все дело шарошить. Учитывайте этот момент. В общем, по головке все ясно. Цепь, комплект полностью новый стоит, башмаки, натяжитель. Все по меточкам, все хорошо, обезжирено. Стыки промазаны герметиком. Также передняя крышка у нас отмыта, обезжирена, промазана герметиком. Заменили сальник. Ставим ее, клапан, крышка и навесное. По навесному там, по-моему, только замена ремня идет. Ничего такого. В принципе, все. Столб мотора у нас собран. Осталось мелочь, доделываем и запускаем. Ребят, ну что, автомобиль у нас полностью собранный, масло, антифриз залито, дроссель помыли, воздушный новый практически стоит, ремень новый, антифриз старый убрали, новый залили, вот это все накипь на бачке не отмывается, не поласкивается, она въелась в пластик уже, то есть как-то так, там вот сверху видно, да, зеленый чистый антифриз. Так, ремонт у нас вышел в районе там 130-140, наверное, тысяч под ключ, точно не помню, но в этих пределах сумма где-то такая. Клиент, естественно, все знает. Я просто на все автомобили уже не помню на память. Но плюс-минус там 140 тысяч, вот эта данная процедура у нас вышла. Обкатка 3000, не более 3000 оборотов через 200-500 километров заменить масло, масляный фильтр. Потом раз в 7000 его менять.
95-й бензин все-таки мы советуем, чтобы детонация была на нем поменьше. Ну и заправляться, естественно, на нормальных заправках. Одна заправка убить может мотор напрочь. Клапан прогореть, поршень прогореть и так далее. Все, что угодно может произойти. Вплоть до того, что вот у клиента в данное время Риа, по-моему, там или Солярис, или Риа мотор. Прогорел поршень. Мое предположение такое, что это все-таки из-за некачественного топлива прогорел поршень. Там бешеная температура была, повело головку до такой степени, там 3 десятки. Естественно, мы ее выкидывали. Весь антифриз в цилиндр ушел. Расплавился впускной коллектор, расплавились катушки, расплавился клапанная крышка. То есть вот до такой степени. Еще раз говорю, одна плохая заправка убьет мотор напрочь. Заливайтесь на проверенных АЗС. Не на франшизе, а именно на... То есть Газпром, Лукойл. Ну, лично мое мнение такое, вот 2 заправки, на которых я заправляюсь. И все у вас будет нормально. Чистота радиаторов следить. Естественно, хорошие масляные воздушные фильтра и само масло. Вот такие вот дела. Ну что, меньше слов, больше дела. Давайте будем производить первый запуск автомобиля. Послушаем, как он у нас запустится. Опа. Так. Клим готов. Давление есть, аккумулятор есть. Ну, с Богом. Ух, там защита, говорю. Лапа побрякивает сзади. Машину приопустили, она не до конца нагружена, поэтому задевая, такой звук был. Давление пошло. Работает ровно. Работает тихо. Сейчас, так, 113 тысяч пробега, 13-й год. Греем до рабочей температуры, прогреваем, смотрим все шланги, прокладки. Все это дело, естественно, проверяем. Ставим защиту, и машину можно будет выдавать. Очередной кореец у нас готов. Никаких сюрпризов, слава богу, нет. Все нормально. Вот так, колеса крутятся у нас. Катализаторов в данном автомобиле, так понимаю, нет. Я там вижу сварные швы. Давненько это было. Скорее всего, давно удаляли, уже заржавели. Его там отсутствует. В общем-то, всю информацию я вам сказал. Давайте послушаем снаружи. Закончим. Работает ровно, работает тихо. Ну что, на этом заканчиваем сегодняшнюю серию. Kia Sportage у нас готов. До новых встреч, до свидания.